Так, доброе утро. Сегодня 14 число. 14 или какой? Вот, января. Сейчас буду вот это вот, я наловил банду кидать. Тут Косина, Пеева Андрея голуби. Потом Амельченко, Балка голубь желтопоясый. Моих парочка. Мариупольский, Павловского Эдика красный. Сейчас, короче, буду кидать вот с конца огорода. Ну, это приблизительно. Вот. Тут вот, где виноградник. Вот. Ветер юго-западный. Метра 4, но особо не шевелится. Я вот флаг висит. Вот. Особо не шевелится. Ну, пишут ветер юго-западный метра 4 по синоптику. Короче, вот так вот я ставлю. Пошел я. Так, я накидал. Вот. Сейчас они все поползли. Вот там выше кто-то. Вот. Вот так. Да. Вот так.
Вот, хорошо стоит. Кировоградка. Амельченко. А там выше ветерок есть. Вот они чуть оттянулись. Ползут. Главное, чтобы ястреба не было. Так. Где они? Вот. Кого-то поймал. Вот там еще выше. Вот, еще выше. Хорошо, пошли. О, там парочка прижала их, прижала. Но не, они не сдаются. Вот и четверка вон, пятерка. Вот, выше всех пошла. Белый мой. Вот. Красный Павловского. Он белохвостый, сплошных парочка. А там он выпадает пара где-то, скажем, метров 500. Вот. Вот эти выше всех. Вот. Да, выше там ветер есть и хороший. Ладно, сейчас мы...
Так. Вот эти. Потянула их. Пятерочку. Но они не сдаются. Да, это плохой ветер, он жмет. Жмет. Сизака кинул. Самый старый, я его не гоняю даже. Этого сизака. Так, периодически подкидываю. Хороший голубь. Где эти голуби? Вот они. Вот они, поймал. Грибут. Грибут. Пятерка гребет. Пятерочка гребет домой. Ой, что-то стрельнули. Боятся. Что-то боятся. Красный. Что это такое? Либо Кировоград,
либо еще что-то. Вот. Что-то. Вот, сука, соколина бьет. Сокол бьет. Ладно, все на этом кино закончено.